открутить также болты масляного насоса. Затем масляный насос у нас вынимается. Далее, соответственно, снимается колокол. После того, как мы сняли колокол, тут будет герметик заводской лежать. Герметик мы зачищаем здесь, обезжириваем, носим, соответственно, новый герметик. Далее устанавливается уже колокол с другой коробки. И после колокола, соответственно, устанавливается обратно масляный насос.